Добрый день! У нас сегодня состоится очень необычное и, надеюсь, интересное занятие. Сегодня мы с вами попробуем сделать модель самолета из плоских деталей. Для этого нам понадобятся ножницы одни и ножницы другие для картона, более толстые. Дощечка для клея. Палочка и кисточка для того, чтобы намазывать клей кому как удобнее. Линейка. Ну и сами детали самолета. Вот. Они могут быть разные. Значит, вы их можете найти на сайте onlypaper.ru. Итак, начнем мы с самой большой детали. Это деталь крыла. Вот. Вырезать она на схеме у нас под номером 3. Вырезаем, как мы знаем, по контуру, не заходя за линию, и вырезаем деталь нашего крыла. Вот. Аккуратно. Аккуратно. Чтобы у нас получилось. Главное правильно. Ну и, конечно же, немножко, чтобы было красиво. Вот, у нас получилась вот такая вот деталь. Затем берем картон. В данном случае у меня это старая открытка. И вырезаем небольшую узенькую полосочку длиной примерно сантиметров 10. Я это делаю на глаз. Ну а вы можете взять линейку и отмерить. Вот. Ну, примерно сантиметров 10. Затем берем, намазываем клей. Я намазываю капельным способом. Вы можете это сделать кисточкой или палочкой. И прикладываем вырезанные детали. Вот, приклеиваем к вырезанной детали. Вот таким способом. И откладываем в сторону, чтобы она у нас высохла. Затем дальше вырезаем деталь фюзеляжа. Они у нас две, под номером 1 и под номером 2. Здесь она у меня уже есть вырезанная, вот такая вот должна у вас получиться. То же самое вырезаем по контуру. Не забывая, что ножницы держим аккуратно, не отвлекаемся на лишнее, чтобы не травмировать себя. Если вдруг вылезете за линию контура, ничего страшного, так как у нас две детали, поэтому одна другую, если что, перекроет. Вот. Если вы собираетесь сделать самолет без колес, то заднее колесо можете отрезать. Вот. И, соответственно, детали передних колес тоже не вырезаем. Так вот у нас получилась вот такая вот деталь. Сгинаем ее по концовке сначала вправо, а затем влево. Вот. У нас получилась
левые части нашего корпуса самолета. Опять берем ножницы для картона, они у нас немножко толще должны быть. И тоже вырезаем примерно тонкую полосочку, узенькую, тоже примерно сантиметров 10. Если будет немножко меньше, ничего страшного. Вот. Так же само наносим клей. У кого получается капельным способом, наносим капельным. У кого нет, значит размазываем вот так аккуратненько клей. Помним, что клей ПВА у нас на водной основе, поэтому много лить его не надо, бумага сильно не намокала. Вот таким способом с обратной стороны, там где у нас не окрашенная деталь, приклеиваем вот эту полосочку. Прижимаем или пальцами, или опять же таки линейкой. Линейка лучше, конечно, хвостовой части. Нижняя и верхняя часть. Они тоже абсолютно идентичны. Отличаются тем, что правая и левая сторона. Они на рисунке могут быть в разных углах листа, поэтому лучше заранее их вырезать и отдельно отложить, чтобы они у вас не путались. Вот. Вырезаем верхнюю часть хвостовой детали. По краю сгинаем. Как правило, здесь бывает нарисована пунктирная линия. Пунктирная линия обозначает, что эту деталь нужно согнуть. И приклеиваем на хвостовую часть нашего корпуса, тоже не закрашенная часть, и мы приклеиваем верхнюю часть наверх. Соединяем и даем высохнуть, а в это время мы приклеиваем, так же самое вырезаем и приклеиваем часть, которая будет с обратной стороны. Это может быть или левая, или правая, в зависимости от того, с какой части вы начали. Так же самое вырезаем и приклеиваем. Вот. Пока у нас детали высыхают, мы в это время можем вырезать другие. Вот. Теперь вырезаем нижнюю часть хвостовой детали. Они абсолютно то же самое и идентичны, поэтому сложности в этом не должно возникнуть. Так, вырезаем одну часть и вырезаем другую часть. Вот у нас получилось две идентичных части. Мы их опять же таки сгибаем и приклеим с верхними частями хвостового оперения.
Смотрим, чтобы не перепутать правую и левую часть. Соединяем. И у нас вот, деталь 1/2 готова. Так же самое мы соединяем и вторую половинку. Соединяем и вторую половинку нашего хвоста. Если у вас вдруг где-то не приклеилось, то значит клея нужно немножко добавить. В данный момент у меня вот я немножко мало взял, поэтому нужно добавить. Все, у нас как бы две части готовы. Их нам нужно соединить. Продолжаем, намазываем клеем все части, которые у нас не закрашены. И аккуратно стараемся, чтобы было ровно. Соединяем. Вот. Соединяем. Соединяем, соединяем. Прижимаем пальчиками. Вот, где клея мало, соответственно, добавляем. Вот. Добавляем клея, потому что у нас сильно много не надо, но было достаточно, чтобы бумага соединилась между собой. И откладываем в сторону, чтобы немножко подсохло. И берем нижнюю часть крыла, которую мы вырезали первую. Она у нас уже высохла. И намазываем ее тоже клеем. Хорошо промазываем, чтобы она у нас хорошо приклеилась. Вот так вот мы промазали. И незакрашенной частью приклеиваем к незакрашенной части уже самого самолета. Вот так вот прижимаем. И у нас получилось вот такая модель самолета из плоских деталей. Сейчас мы еще промажем, где у нас клея. Вот. Вот у нас получилась вот такая модель. Всех сторон. Так, вот так. Снизу вот она у нас вот так вот выглядит. И для большего эффекта мы ее отложим в сторону, чтобы она у нас хотя бы минут 20 окончательно высохла, и тогда уже ее можно будет использовать как для игры или как для украшения своей комнаты, например. Все, окончательно отправляем ее на сушку. Ну что ж, на этом занятие у нас завершается. Надеюсь, она вам понравилась. Если в процессе работы у вас возникают какие-то вопросы, можете отправлять мне на страничку ВКонтакте. С
удовольствием отвечу на все ваши вопросы. До новых встреч!